Как соломинкой пьешь мою душу. Знаю, вкус ее горек и хмелен, но я пытку мольбой не нарушу. О, покой мой многонеделен! Когда кончишь, скажи, не печально, что души моей нет на свете. Я пойду дорогой недальней посмотреть, как играют дети. На кустах зацветает крыжовник, и везут кирпичи за оградой. Кто ты, брат мой или любовник? Я не помню, и помнить не надо. Как светло здесь и как бесприютно отдыхает усталое тело. А прохожие думают смутно, верно, только что овдовела.